На объекте «Народная воля» мы создали не просто кабинет, а целую библиотеку. И учитывая, что это хрущевка, стены здесь не совсем ровные, у нас есть для вас 3 лайфхака, как поставить вот такие огромные шкафы к стене, чтобы не было видно зазоров и чтобы они на вас не упали. Во-первых, мы разграничили пространство. У нас есть рабочая зона, а есть зона отдыха, где можно просто присесть и почитать книжку. При этом мы их разграничили стеллажами. Стеллажи стоят друг к другу задними стенками и скреплены между собой. А для большей устойчивости мы взяли панель и прикрепили ее к 2 стеллажам сразу. Эти шкафы установлены вдоль максимально кривой стены, но вы об этом никогда не узнаете, потому что торец шкафов мы закрыли панелью в цвет фасада для того, чтобы было не видно ничего.